Так тоже хочу поделиться э -э, свидетельством э -э, славы Божьей в жизни своей. Э -э, как вообще сработал в моей жизни Бог, потому что я, например, до какого-то времени своей жизни не знал, что вообще есть западная Украина что я могу там жить. Э -э, я из города Днепр. Родился в Днепре, жил в Днепре. Э -э, родители тоже, дом, школа, все эти вещи меня преподавали украинского языка, такое, ну, крутое. она там, в колледже работает, детей учит э, уже лицо. 40. Батя у меня на заводе работал. Ну то есть с детства, ну такое, как бы заботились обо мне, давали мне как бы, такие импульсы в жизни. Но пришел такой момент в 8 классе, у меня отец умер, э, мать тоже была в таком непростом состоянии тяжелом. И находясь в этом всем, то есть, мы в жизнь ну, пришли наркотики. Легкие сначала, потом э, тяжелые. Это в классе я расскажу, это все тоже определенная субкультура. Меня Скажи говорит. людям, в руки наркотики приходят? Ну, все же думают, что наркотики для взрослых. Ну, то, кто в восьмом классе. Мне было 13 лет, у меня умер отец. Э, но хотя все школьные годы я занимался спортом, мне очень нравилось различные, там, я посещал кружки, ну, очень, ну, как бы, но это не остановило. То есть, и определенная трудность моя, ну, которая произошла в моей семье, и это сподвигнуло меня, то есть свои всякие страхи, свои всякие переживания, комплексы. Ну, когда вот такой возраст, ты все равно переживаешь какие-то такие вещи, и ты хочешь спрятаться, найти утешение, найти выход. И, ну, там, приятели, товарищи, то есть они предложили мне как бы наркотики легкого характера попробовать, сказать, что в этом ну, есть выход. То есть, и вот мне 13 лет, 16 я уже ну, был э, в печальном положении. То есть, я сейчас смотрю на молодежь, я просто ну, реально рад. Слава Богу, что молодежь церкви, и я реально молодежи здесь, в своей церкви, всегда желаю. Только чтобы они оставались с Богом, и они не выбрали вот эту, ну, эту, помойку мирскую. 16 лет я уже был в, в, можно сказать, в систематическом подкреплении, конкретно В 18 у меня это уже были первые в жизни клиники, наркологии, разные такие вещи, которые ну, я пытался искать выход. Не я, а мать моя. Она всегда меня пыталась вылечить. И до 25 лет она меня лечила разными способами. Она платила деньги за меня, там, ну, в милиции тоже находили, находила адвокатов разных, находила врачей. Я ездил постоянно куда-то прокапываться, типа лечить свое здоровье. Но я был ну, пленник, раб. Раб греха, который не мог ну, оставить эту жизнь. И вот эта субкультура, которая меня так связала, это не только наркотик. Наркотик это уже, можно сказать, это проявление моего греха а грех и тот плен он находится, я думаю, гораздо глубже. Это когда ты себя ощущаешь неполноценным, когда ты себя ощущаешь несвободным, и ты не понимаешь вообще. Вот у меня всегда был вопрос, я употреблял какое-то время, у меня всегда был вопрос о смысле жизни. То есть я даже в таких состояниях, я молился к Богу, обращался к Нему, и я не хотел оставаться в таком положении. То есть, ну, я думаю, что здесь тоже люди есть в зале, которые ну, видели грех, видели последствия греха, как люди умирают, как люди погибают, как люди превращаются ну, не в творение Божье. И в моей жизни произошел такой случай. Очередной раз я тоже как бы, в ожидании лекарства, которое меня лечило, ну, позвонили моей маме там один мой приятный. Мы с ним когда-то проходили реабилитацию. И я уже ну, на себе, я уже я был в таком где-то, ну, в голове в тупике, то есть я понимал, что выхода нету, потому что я уже пробовал лечиться, там, спрыгивать, там, или опять запрыгивать. И я сам себе говорил, что, наверное, в моей жизни не будет изменения, потому что я не верил ни в себя, ни в какие-то вещи, которые не могут поменять. И произошел звонок, и мне просто сказали, едь в Рома, и ты там спасешься. Там есть выход, там есть церковь. И по милости Божией я... Приехал в Рома, попал в церковь Воскресения и пережил в церкви Воскресения, я пережил свободу и я увидел людей, которые тоже находились в таком ну, положении, то есть и я увидел то, что меня приняли таким, то есть обо мне позаботились, меня вместили в свою семью и это тоже сыграло большую роль, потому что я всегда испытывал чувство одиночества. То есть, ну, ну, я так у нас такой семейный контекст был, что моя мать всегда была на работе, родственники от меня отказались, то есть они хотели со мной общего ничего иметь, потому что они были как бы в обществе положении, а я был, ну, не в положении. То есть и можно сказать, что внутри себя я всегда понимал, что я никому не нужен, и даже мать мне уже говорит, что слушай, не приезжай домой, ну, то есть ты пока не надо. И столкнувшись с церковью, то есть э, еще в Усовасе, как сработал Бог. То есть, проходя реабилитацию, то есть в моей жизни были такие вещи, как посты и молитвы. То есть это была такая дисциплина церковная. И то есть в этом времени я постился, и я очень сильно хотел понять, найти ответы на вопросы, как мне жить дальше. То есть, я был в таком состоянии, я не понимал, как жить. То есть, как можно жить верующим. Я смотрел на людей и думал, ну вот как у них это получается, ну как можно вообще э, радоваться, приходить, улыбаться, какие-то такие вот, э, испытывать чувство э, взаимопомощи, такого контента между друг другом. И в этом процессе, то есть, Бог мне ответил. И это не понять логически, аналитически. Ну, кто понимает, тот понимает, что такое, когда Бог коснулся. И я ощутил себя реально... Ну, в таком ну, состоянии было теплоты, покоя, и я принял решение, что я буду жить Господом, не понимая, как там, как это будет, но я понял, что Господь меня не оставит. То есть, и вот по милости Его, слава седьмой год я ну, имею свободу от наркотика, от всего разного плена, который меня одолевал, от мнения людей, от э, разных таких вещей, которые мучают сегодня людей, которые мучают мою душу. И приняв решение жить с Богом, я понял, что нужно находиться в уделе Божьем, то есть и быть в воле Его. И так раз и поделюсь, то есть Господь тоже э, помнилась, в свои доверия мне и служения различные, и людей, с которыми я есть, с которыми я могу помогать, а не мне, я им. И так мы живем, радуемся, учимся жить, потому что, ну, для себя я понимаю, что воля Божья – это две вещи, которые я понял и Бог мне открыл, и я теперь понимаю смысл жизни, потому что раньше не понимал. Это освящение и участие в спасении других людей. Так что церковь, я желаю вам тоже, пусть вас Бог благословит, знаю о вас тоже, знаю, что вы тоже такая сильная, мощная церковь толковая, спасибо, что могу здесь находиться, свидетельствовать, и молодежи я пожелаю просто не вестись на это обольщение мира. Это может выглядеть не там, наркотики, алкоголь, еще какие-то вещи. Есть вещи более глубже и которые влияют на душу, на нашу здоровье. Аминь. Так что держитесь Господа и будьте благословены. Аминь.